Мгм. Так, сегодня, наверное, 18 у нас. А может и нет. А может вообще 20-е. В общем, раннее утро, начало шестого. Да, начало шестого. В общем, такой не густой результат. С половины третьего до 5. Вот так вот. 2,5 часа. Последний час вообще контакта с рыбой не было. Все. Аривидерчи.